В ремонт Renault Duster, двигатель К4М 1.6, полный привод, механическая трансмиссия. Жалобы были на посторонний звук при движении как вперед, так и назад. В результате первоначальной дефектовки было определено, что звуки издает при выжиме сцепления, идут щелчки. Потом, соответственно, при разборке, при съеме коробки передач обнаружили большой люфт промвала в раздаточной коробке. Было заменено сцепление, поставили комплект люк вместе с выжимным подшипником. Также поменяли опорный подшипник в раздаточной коробке вместе с промвалом.